Добрый день. Вы Борячок? Вы же чиновник Министерства образования? Ну, вы чиновник Министерства образования, правильно? Ну, комбинат спортивно юношеский водная база. Вот, так сейчас вот у нас 14.44, рабочий день идет. Вы присягу Держслужбовца подписывали? Вот. Вам не кажется, что это нарушение э, присяги в боксе находиться в рабочее время? Дело в том, что я буквально где-то часа два назад. Часа два назад приехал сюда? Ну, да. А, так э, это же да. а что, рабочий день закончился, сегодня Нет, короткий. Конечно. Нет, конечно. Вот. Ну, я знаю, что вы тут э, не первый раз, э, как бы, что вы постоянно в рабочее время занимаетесь продажей запчастей. Подождите так. Дело в том, что это моя другая работа. Другая а работа. Нет. А вы согласно закону о Держсужбовцев? Это вам как не запрещает заниматься коммерческой деятельностью? Коммерческой? Да. Я коммерческой не занимаюсь. А какой? Как, а кто кто вы будете? Я Вадим Торопов, журналист нашей версии. Ну, при том, что иллюстрация идет, и вот сейчас идет как раз проверка по Министерству образования, да? Ну, вот это все документы эти мы мельнику на стол положим, видео, и будем разбираться дальше, то есть мы будем настаивать на вашем увольнении. Да, конечно. А в чем это оно заключается? Ну в том, что если человек занимается детской водной спортивной базой. Вы хотите ну? сказать, что я не справляюсь с своими обязанностями, правильно? А, но, у вас он, есть он, нормированный он, рабочий он, день? В, по... ну, в принципе, да. Но но у, у, у меня сейчас как раз обед. А, в смысле, обед с двух до трех обед у чиновника? Ну, сейчас и до двух. До а сейчас до двух, сейчас и до трех. А сейчас он. Без четверти три. Без четверти три. Вот. Ну, я думаю, что такие чиновники Украине не нужны. Майка красивая, патриотическая, желтоблокитные штаны, все. Вы хотите а? сказать, что я не исправляю своими обязанностями? Я правильно а. понял? А, я? а что, вы проводили какие-то в этом году мероприятия на этой базе? У меня, смотрите, у меня есть начальство, которое мне дает... Распоряжение, что надо делать на базе, то я делаю. А в курсе, что за деятельность, да? коммерческая деятельность? Коммерческая да, деятельность? Ну, как, а как, как, как мне выживать, ребята? Ну, в курсе. ну это как выживать, бороться за ну, писать э, э, служебные записки, что зарплаты не хватает. Да, зарплату но, ну, Или зарплат, увольняться, или увольняться будет, и никто... оставлять эту должность того, то, кого кому устраивает, кто готов выживать за эти деньги, ну, все время я выживал, а тут получается уже кто-то что-то копает или как, я не могу понять. Ну это не важно, копает или нет, конечно копаем, мы каждого чиновника, который занимается какой-то херней, извините за выражение, в рабочее время, то мы копаем, да, это и называется народная иллюстрация. Я исполняю своими обязанностями. Но мы так не считаем. А что, что вы такие? но мы так не считаем Подождите, кто вы такие что вы так не считаете? мы народ украины граждане я, украины я тоже народ и украины. мы э, как бы э, хотим проверить вашу декларацию о доходах э, и соответствие как бы образу жизни ну, то есть кататься на машине, там приехать на базу туда-сюда, это все бензин. То есть километраж от базы до сюда и назад, то есть по бензину это в день приблизительные расходы в 80 гривен. Это только одна поездка. То есть по нашим данным вы иногда совершаете 2-3 таких поездки. Вот. На базе у вас находится на территории незаконно находится кафе. В, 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 в этом году вы не проводили операции, но в прошлом году там гуляли свадьбы. У нас вы есть на видео зафиксировано. Там арендовали за деньги на территории спортивного комбината при от Министерства освиты в Гидропарте. Арендовали у вас на проведение частных вечеринок. Причем, э, ну... Это, наверное, какая-то ложная вопроса. Нет. У нас есть видео. Видео. Могут, могут быть и на базе спортсмены и все такое вот свои люди. Не, ну какие свои. Вообще, люди? например, в конюшне там, да, там я вопросов не могу. Сейчас там порядок. Таких вопросов тоже сейчас нет. В прошлом году, да, там был беспредел. Да, я это знаю. Так что вот так вот. Ну, в общем, как бы в принципе... Понятно, вот вы сейчас ездите на дорогой машине. А вы считаете, это дорогая машина, да? Ну, как бы я себе не могу такую позволить. Держ чиновник, декларация о доходах вы заполняете, что вы Тогда занимаетесь я пишу, коммерческой когда деятельностью? Я на базу, так у меня уже эта машина была, ребят. Не, ну Давайте. понимаем, но в декларации о доходах вы пишете о том, что у вас есть еще дополнительные доходы. Коммерческий чан, чан. вот, для иллюстрации. я не знаю. Слушайте, пожалуйста, а, а можно узнать, какие функции ваши здесь, то есть вы чем занимаетесь? Это у вас здесь магазины или вы здесь смотрящие за порядком, вы представитель интересов э, властников этого помещения или вы являетесь сами властником этого помещения? Есть ли вообще документы э, на э, то, что здесь могут проводиться те или иные работы, там, в том числе и ремонтные по транспорту? То есть вообще, что это, вот поясните нам буквально в трех словах, что здесь находится и какое отношение вы к этому предприятию имеете, кто вы такой здесь? То есть вы здесь в субаренде у вас помещение, или, или вы занимаетесь вымогательством, здесь. Ну, деньги, вот я вижу, вы похожи на стандартный тип такой регитера, То есть одежда. Ну, то есть, я, ну, я хотел бы просто узнать. Когда я, я, вам... я с вами не могу не, разговаривать. Не, Если не, вы ну... меня обзываете, риккетер... не, не, ну, просто стиль одежды. Нет, я похож, сказал, похож. Сказали, что похож. Это... Стиль одежды, соответственно, это поэтому я то. спросил. Это же, это же не обвинение прямое, в вас в том, что вы занимаетесь вымогательством. Вот мы вы могли бы на камеру прокомментировать, какое вы отношение имеете к этому мастерству кто вы? Я вопрек не знаю, кто вы. Я с удовольствием представлюсь. Смотрите, меня зовут Дмитрий, фамилия моя вот аккредитация республика. Официальный документ. Ребята, я не могу вам ничего говорить. Ну, ну как не можете? Ну, вы находитесь здесь на территории СТО. Здесь стоят. Это все равно, люди. что вы пришли ко мне домой. Нет, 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 нет неправда, нет. неправда. Ну, как, Мы неправда? Нет. вас не интересуем. Ну, это как? что частная территория? Конечно, это частная территория. Покажите документ. Как я должен вам показать? Документы? Как. Если я говорю, что это частная Хорошо. территория, у меня квартира. Я говорю, вот э, документ э, как бы права собственности э, на квартиру. Я говорю, э, пожалуйста, покиньте мою частную территорию. Иначе я буду действовать в соответствии с законом. А, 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 тут... Я вас сейчас прошу, покиньте территорию. А это как бы места сферы обслуживания, Смотри, как бы, они прошу. считаются общественными местами, понимаете? Это, я вас прошу, И это не общественное тут, место, это тут. своя территория. Нет, своя территория а, для а кого? Вас... Чего я должен вам рассказывать? Что нет, не если вы не вас, значит вы не имеете Нет, права. Нет, своя это я, значит... Я, имею право. А Директор. Ну кто директор? Мы же просим да. вас рассказать, что вы здесь делаете? Ну чего я должен вам рассказать? Так, а тогда... Чёрт, На каком основании? А посмотрите, почему вы принимаете? вы не Нет, а что вы тогда говорите людям, что они хотите? Которые... А, а, а а что, <къех> ну как, это же СТО? Мы проводим журналистское расследование вам, относительно, вам, относительно, относительно а вообще, ну то, не и только и вас и касается, многоуровневое, которое нас интересует все злоупотребления властью со стороны чиновников, как высшего жалованного власти, так и средней руки и ниши э, прослоек. То есть мы знаем отлично, что очень многие люди, э, пользуясь доступом э, к материальным ценностям, которые принадлежат украинц, э, народу Украины путают личное с общественным очень часто. Понимаете? Поэтому мы здесь, поэтому, чтобы удостовериться, мы проверяем всю информацию.